Ну последствия чего осталось. Это, это не в машине, это прилет был. Ну да. Хаймер, что ли. Переждать, очередной арт налет! Ящеры питаются энергией из земли, видите? Мы сидим без света, без воды. Мы должны все вместе, вместе с народом все это преодолеть. У білаусов не попал би ні в нашу десятку, ні в нашу п'ятідесятку. Да. Памілий Бог, в нам it's скоро it's по Русське gonna... заперетят розговарювать. Ну. Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і ви на моєму ютуб каналі Курбанова Лайф. А це свіжий випуск російської антипропаганди, їхньої антикринжатини і перепису того яким боляче, як вони страждають від свіжих прильотів, ви не забувайте лишати нам вподобайку і обов'язково підписуєтесь на YouTube канал Курбанова Лайф, бо сьогодні ми вам покажемо таке на Росії знову неспокійно. А хто з нами давно? Той знає, що я ще понад рік тому пророкувала. Що до росіян почне долітати, долітати в абсолютно різні регіони, і це будуть НПЗ воєнно-промисловий комплекс, і не тільки. Як тільки ми зможемо наростити свої сили, створити безпілотники і не тільки так в них і буде палати, і це ми ще не дочекалися американської згоди використовувати, зокрема, і їхнє озброєння. Тож ми зібрали усі найпрекрасніші, найчудовіші, найпалаючі кадри сьогоднішнього дня, і що відбувалось? Zaparei Последствия чего осталось, вот эта ракета, вот воронки от нее. Вот. что ли только что сюда походу такие у меня выезды. Удар. Хохлы бьют. Вот один. Ворон. Не знаю, мой рост точно. Да не, это прилет частей. Ну да, да, воронка такая. Это не в машине, это прилет был. Ну да. Два удара было, да? Ну, говорят, да. Один пристрелок. Пойдем, пойдем. Хоть. Вот машина. Попри те, що самі пропагандисти, як правило, кажуть, ну навіщо знати правду недорогим росіянам? Від правди вони зійдуть з розуму, а все одно вибухи <гум> пробачте бавовну або наслідки неправильного застосування і використання вогню. Сочують в соціальні мережі. До речі, самі на росіяни, як правило, фільмують, кадрують і роблять нам відео. Звіти всього того, що в них відбувається. Ну а далі, звісно, починається обговорення. І наша улюблена частина, як вони це коментують. Ми найяскравіші кадри, звісно, зібрали Небо просто кишить дронами. Взагалі все що тут здесь вокруг очі нападають фотографії і картини Першої світової війни. Эти вот обломки деревьев, разрушенные дома, и вот в таких вот лазах парням приходится прятаться, заползать, грубо говоря, прямо на пузе, чтобы переждать очередной артналет или пересидеть дрон. А вот он карандаш в небо. Ящеры питаются энергией из земли, видите? Вот он сатанисты пускают в небо энергию человеческую. Аганда сьогодні, звісно, теж вийшла на свої робочі місця. З одного боку нічого особливого ми вже все це чули. З іншого боку, безкінечно вони переконують свого глядача в своїй правоті і в тому, що тільки вони знають істину, а що тільки вони вміють аналізувати як світову геополітику, так і ситуацію на фронтах. Понад два роки вони розповідають про те, як увесь світ з ними бореться. А вон два роки перемагают. Только результат, як то казав классик, все ж таки на табло. Ну перечислить эти ценности десять заповедей хорошо, если мы говорим об иудейских ценностях, видко Нагорная проповедь Христа, если мы говорим о христианских ценностях, она полностью противоречит каждому писку в современной Америке, каждому движению руки, каждому поднятию флага, полностью противоречит. Ну, давайте о нас. Мы все-таки стараемся придерживаться наших традиционных ценностей. У нас народов много. Есть ценностей: иудейские, христианские, мусульманские, буддийские. Слава Богу, в основе своей эти ценности схожи. Это ценности гуманизма, и это ценности сохранения человечества в том виде, в каком человечество было создано Господом, в отличие от религии пробужденчества, которая опровергает возможность человека оставаться человеком, даже в физическом, в биологическом смысле этого слова. Возвращаясь к нам, когда произошли все эти перемены и были объявлены в правительстве, в том числе и в руководстве Министерства обороны, мы как раз сидели с друзьями, с коллегами, и мы тогда сказали, что если бы мы знали, что Министерстве обороны сменится руководство, и задались бы целью, как аналитики, как журналисты, написать, допустим, десятку, предполагаемый такой шорт-лист, кто придет на смену Шойгу, то Белоусов не попал бы ни в нашу десятку, ни в нашу пятидесятку. И очень зря. Потому что, как говорил еще Петр Первый, человек, который начал создавать, собственно говоря, Российскую империю, в том виде, в каком мы ее помним и любим. Он говорил, деньги – это артерии войны. И сейчас мы же видим, с одной стороны, какие успехи демонстрирует наша армия, как они ошеломлены все. Я несколько дней читаю заголовки западных газет, и совершенно с тобой согласна. Они просто в шоке от нашего продвижения, и как, и как можно было его прозевать, и как они все его прозевали, и как все оказались неподготовленные, и что это вот вообще в днях от катастрофы. Дай бог, чтобы так и было, чтобы их панические отношения настроения оказались оправданными. Не надо детей учить предохраняться, Детей надо учить... Целомудрию до брака, так, и по да. крайней мере до 18 лет. И если мы открываем Нет, это, в, округ... Виталий Вады... Валентинович, да. по, подождите, вы немножко, по-моему, отвлеклись от линии партии. У вас дырка тоже. Значит, нам надо, чтобы мы размножались. Не размножались значит, как вы, значит, Виталий Валентинович, нам нужны Размнож... новые люди, новые да. граждане России. Какое, нахрен, целомудрие? Вы что говорите мне? Целомудрия. Просто если, так дети если, не появляются. Если мы детей, детям поощряем сексуальную распущенность в школьном возрасте, по статистике из них получаются кто? Кто? Либералки. Да вы. Э те, это нельзя говорить слово. Нельзя, да? да? Не, не, Про форсетки можно? А? можно? А вот это слово запретили, потому да. что вот сам да. корень, да. Э да, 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 я был да? очень удивлен, да. нельзя говорить. Да, да. да, да. что ж под... такое, помилуй да. Бог, в конце-то концов. И Вообще нам скоро по-русски запретят разговаривать. В детстве занимался сексом, они нам запрещают русский язык. Орджоникидзевского района собрались во дворе многоквартирного дома по улице Азовстальская, 93. Жалуются на отсутствие электроэнергии уже более трех дней. И уточняют, что такая ситуация не впервые. У нас 18 апреля с периодичностью 5-7 дней выключают свет. Мы сидим без света, без воды. Люди не могут ни постираться, ни приготовиться. Самое главное то, что люди выкидывают продукты. Сейчас это самая актуальная тема. А из-за того, что у нас нет света, у нас ЦТП сзади нашего дома. И наш район сидит и без воды. Это уже крик души наш, крик души жильцов нашего сектора, вот этого вот. Что нам делать? Таким вопросом задаются местные жители и пытаются всеми силами добиться ответа от соответствующих городских служб. Но, к сожалению, их попытки остаются без результата. Ни один телефон не отвечает. Горячие линии не отвечают. Горы с полком, справочная 113, кабель нарушен. Но это мы уже и без них знаем, что у нас кабель нарушен. Результат работы есть какой-то или нет? И пока жители пытаются найти ответ на свой вопрос, факт остается фактом. Десятки десятки семей остались без света и без возможности нормального существования. Особенно остро проблему отсутствия электроэнергии и воды на себе ощущают семьи с маленькими детьми. 8 лет у меня дочери. Вот в каком состоянии отправляю ребенка в школу? После мивины и после мытья в ковщике, вот какая учеба ребенку? Так же, как и люди на работу идут, то же самое. Просто темно. Даже учеба, какие-то материалы в интернете, естественно, это все отпадает. Сегодня детей я не отпустила в школу по той причине, потому что нет чего одеть. Ну, вот, ну реально, потому что сейчас тепло, дети бегают, потеют. Чем посирать? Вот ребенок, ну, мам, ну что, как я пойду? Я написала учителям, что дети не пойдут по семейным обстоятельствам. И все, у меня телефон сел. Зарядить нечем, позвонить некуда, не помыться, не покушать. Жильцы рассказывают, в связи с отсутствием возможности приготовить и разогреть еду, им приходится ходить к неравнодушным соседям, у которых есть генераторы, или обращаться за помощью к рабочим на соседних строительных объектах. Нашу съемочную группу пригласили в одну из квартир дома по улице Азовстальской. Нам показали, как люди живут в сложившейся ситуации. Света нет, это у меня включается в ванной, но света нет. Единственное, чем мы спасаемся, то это Можете посмотреть. Сын снял с машины аккумулятор. Вот это вот... Ну, это вода у нас течет. В холодильнике ничего держать мы не можем, потому что приготовил быстренько. И мы не можем другого ничего, потому что оно все пропадает. Сейчас лето, но понятное дело, оно долго не хранится. Холодильник вы видели? У нас есть еще один холодильник. Но это, так сказать, импровизация. Вот, как говорится, окно открыто и стоят наши продукты. Впервые за 70 с лишним лет техника стоит здесь, в центре Москвы. Тогда это была немецко-фашистская техника, которую выставляли на главных площадях после Великой Отечественной войны. А сейчас, спустя столько лет, она стоит вновь. Вот это, вот это ощущение, это самое главное. Мы же это в школе проходили. Вспомни. Ну вот шатер вот этот, вот, на нем написано, история повторяется. Все вот это проявление фашизма, там, поддерживание всех там недружественных с нами стран как бы там и так далее Ну, мы уже не будем углубляться в политику вот. ну скажу так то, что ну я считаю то, что мы должны все вместе вместе с народом все это преодолеть вооруженные силы государство все вместе с народом преодолеть вот, и все будет хорошо А знаєте, де справжнє життя росіян? Ні, ні, звісно, не в їхньому тіліку, не те, що розповідають в теплих, ошатних і дуже дорогих пропагандистських студіях. Правда, вона завжди у соціальних мережах, тому що там життя росіян без купюр, там те, що не вигадується і не намагається вони це якось все прикрасити і подати по особливому. Ні. Всю жесть, все дніще свого життя вони саме там спочатку самі фільмують, а потім викладають. Тож, власне, і ми, як і завжди, зробили неймовірну підбірку з соціальних мереж росіян. От смотрю, ну говорять, там бігать харакхоряться. Їм уже це нормально. це вже прям тяжело роботу. Ну можна було би можна коже виходити, але роботи у нас нету после 45. которые бы брали на работу, которые бы обеспечили то, ну, тем прожиточным минимум, который бы хотел бы, чтобы человеку работать. Может быть, работали мы до 60 нормально, но после 45, то я точно по себе знаю, что никуда тебя практически, кроме там техничкой или там в гардероб не возьмут. кто будет жаловаться на наш транспорт в Севастополе, не убранный, где-то не бумажка валяется, то представляю ваше внимание на Саратовский трамвай. Так, друзья, тоже присоединяйтесь. В морозильник стоит в здании Суфу, к Фене, на первом этаже. Вот первый партий 15 штук. Сегодня 21 мая 2024 года. С вами Антонина Сиценко. Мы находимся в городе Химки на пересечении улицы Панасенко и Мичурина. На часах сейчас 19-18 и как мы видим колодец, о котором администрация еще утром отчитывалась, что работы были проведены и прорыв устранен, продолжает фонтанировать. Напомню, что колодец у нас находится совсем аккуратно вблизи Химкинского леса. Вот он, вход Химкинский лес и перед мостом, где протекает река Химка. Река Химка протекает вот здесь, ну а дальше начинается, как мы видим, жилая застройка по улице Мичурина. Вот, так что лишний раз мы убедились о том, что слова администрации городского округа Химки гроша ломаного не стоят. А все эти нечистоты продолжают стекать аккурат к реке Химка. Он уже. Здесь свои реки с характерными запахами канализации источных вод. 60-я отдельная мотострелковая бригада из Курской области благодарит волонтеров, которые передали на фронт ГАЗ-69 1958 года. И это, кстати, еще ничего. 70-й мотострелковой дивизии черные пакеты вместо БК прислали. Уважаемое руководство 70-й дивизии, а скажите, пожалуйста, а вы там не в, в частных своих штабах сидите? Это что за Что Где обещанная БК? Где обещанного жрать -то? Что это нахуй на, на трупные мешки? Чтобы что? Что мне рассказывать пацанам? Что мне рассказывать пацанам, которые на штурм идут? Государство о них позаботилось? Мешки прислало? Вы что там, на вечерок скучный не будет ну да не все конечно фикс Далі, звісно, буде. Допоки існує Російська Федерація. допоки вони будуть продовжувати свою повномасштабну війну і наступ на нас, в них буде палати і горіти щоденно. А отже, мої друзі, незабаром з вами знову побачимось. Не забувайте лишати нам вподобайку, обов'язково підписуватись на YouTube канал Курбанова Лайф. Коментуйте, почути і побачене. Бережіть себе, бережіть Україну.